Всем привет! Сейчас вам расскажу, что делать, если у тебя Mercedes M-класс в 163 кузове, но света тебе мало. Данный автомобиль по заводу оснащен интеллектуальной системой освещения. Мы тут произвели замену на Billet Model от компании Crevan, моделька D8. В данном видео показываем то, что все функции адаптива полностью сохранены. Также работает дальний свет.